Всем привет! Вот еще одна лоджия. Проводили ее утепление. Отделка в виде кирпичика с фугой. Потолок, значит, утепление, гипсокартон, шпатлевка, покраска. Потолок у нас черный. Такие же у нас откосы, шпатлевочка. Там штукатурка, уголок малярный, покраска. Камин у нас такой красивый. Тут бар у нас подоконник. Это пластиковый подоконник на всю ширину. Два барных стульчика, система теплого пола. По полу, значит, там утепление, лагис, фанера, теплый пол, ламинат, плинтус ПВХ. Регуляторчик. Такой вот получился бар. Светильники. Очень красиво.